Итак, всем привет. Вопрос, что у меня стучит. То есть не просто вот этот тух-тух-тух-тух. Вот где-то вот здесь вот долбится. Поддай, Маришка. Поддай до 200. Нет, но я надеюсь, слышно вот это тух-тух-тух-тух-тух. Вот откуда-то отсюда. Грохот идет. А вот здесь, мне кажется, еще более заметно. В общем, вопрос, что это? Если у кого-то было, кто где делал. Ну, вот здесь вот прям звук отчетливо слышно с левой стороны. Ну, в смысле, с правой. Угу.